Мое отношение, я к нему не отношусь. Беспонтовая. Ну и есть, есть. Я сижу, не пью, я сижу, пью Кока-Колу. Я не люблю пить особо. Ну, это начинается все с того, ты приходишь на эти мероприятия, раз с одним выпил, два с другим, потом на третье, а потом у тебя уже засасывают эти мероприятия, засасывает алкоголь. Поэтому я никогда не пью на этих мероприятиях, и меня никогда не можно увидеть там, не можно, говорю, нельзя увидеть с бокалом. Во-первых, надо себя сдерживать, потому что очень много людей уважаемых находится, и если кто-то из артистов пожарется и начнет трусы показывать, я считаю, что это некорректно. По отношению к тем или иным людям. Поэтому я себе не позволяю бить его вообще в обществе, в окружающем обществе. Вообще всех, вообще.